Здравствуйте, дорогие друзья! Я Сергей Балакирев, и на этом занятии мы поговорим о работе с атрибутами класса и его экземплярами. Я напомню, что класс можно воспринимать как некое пространство имен, в котором записаны свойства и методы. Все это и есть атрибуты класса. То есть в данном случае мы имеем 4 атрибута. Два вот таких свойства и имена методов. Имена методов – это тоже атрибуты класса. То есть явно здесь прописаны 4 вот таких вот атрибута. И далее, когда мы создаем экземпляры классов, то все эти атрибуты остаются именно в этом классе и не копируются вот в эти вот отдельные экземпляры. То есть атрибуты класса являются общими для всех его экземпляров. Но при этом из экземпляров мы можем совершенно спокойно обращаться к этим атрибутам, так как пространство имен объектов содержит ссылку на внешнее пространство имен. В данном случае это пространство имен класса point. И если какой-либо атрибут не существует в экземпляре, то поиск переходит во внешнее пространство, то есть в класс point в данном случае. Поэтому вот здесь вот в программе мы можем совершенно спокойно через экземпляр класса pt1, например, обратиться вот к этому свойству maxCord, ну и вывести его в консоль. Запустим программу, и у нас все работает. Далее, когда мы обращаемся вот к этим вот атрибутам класса внутри методов, то есть внутри самого класса, то делается это следующим образом. Если прописать вот все вот в таком вот явном виде, как я вам уже неоднократно говорил, то у нас будет ошибка. Мы не можем вот к этим вот атрибутам обращаться просто по их именам. Необходимо перед ними ставить ссылку либо на класс, то есть прописать вот так вот point, точка и соответствующий атрибут, но лучше это сделать через ссылку экземпляра класса, self, чтобы имя класса вот здесь вот у нас явно не фигурировало. То есть, чтобы обратиться к атрибутам класса внутри какого-либо метода, то мы должны явно указать пространство имен, либо самого класса point, либо экземпляра класса, то есть вот этот вот параметр self. Обо всем этом мы с вами уже говорили. Я здесь еще раз лишь повторил эти важные моменты. А теперь один нюанс, о который спотыкаются многие начинающие программисты. Давайте предположим, что нам нужен метод, который бы изменял значение вот этого вот атрибута minCord. Пропишем его вот здесь вот ниже, как обычный метод. То есть def, название пусть будет setBound, и, соответственно, вот здесь вот будет параметр left, то есть значение вот этого вот атрибута minCord. Мы обратимся к этому атрибуту через вот этот параметр self, ну и, соответственно, присвоим новые значения left. Иногда здесь ошибочно рассуждают так. Мы обращаемся к атрибуту класса minCord и присваиваем ему новые значения left. Те из вас, кто внимательно смотрел предыдущие занятия, понимают, в чем ошибочность такого рассуждения. Да, когда мы через self записываем то или иное имя атрибута и присваиваем ему какое-либо значение, то оператор присваивания создает соответствующий атрибут в локальной области видимости, то есть внутри экземпляра класса, на который ссылается вот этот параметр self. Так работает оператор присваивания в Python. Если вот такой-то атрибут отсутствует, то он создается в текущей локальной области видимости. И в результате у нас получается следующее. Я вот здесь вот вызову этот метод setBound со значением -100, и далее мы с вами отобразим те свойства, которые у нас будут присутствовать вот в этом экземпляре класса pt1. Запустим программу и смотрите. Здесь как раз появилось новое свойство minCord со значением -100. Как раз то, что мы вот здесь вот с вами присвоили. То есть вот в этой строчке было создано новое локальное свойство. А прежнее локальное свойство класса point, давайте его тоже выведем, осталось без изменений. То есть видите, вот здесь minCord и значение 0. То есть оно как было нулем, так нулем и осталось. Вот эта вот строчка никак на него не повлияла. Поэтому правильней вот такой-то метод было бы записать следующим образом. Во-первых, его сделать с методом класса. Для этого воспользуемся декоратором classMethod. Вместо self здесь уже будет ссылка на класс. И, соответственно, через ссылку на класс мы будем обращаться уже непосредственно вот к этому атрибуту minCord напрямую. Ну и менять его уже в классе. Давайте запустим нашу программу. И теперь в нашем экземпляре класса pt1 не создается новый атрибут.
хотя вызывать setBound через ссылку pt1, а вот в этом классе point атрибут minCord принял новые значения -100. Вот так это все работает. Будем полагать, что мы теперь с вами хорошо понимаем, как обращаться к атрибутам класса и его объектов. Во второй части занятия я хочу вам рассказать о 4 магических методах, которые используются при работе с атрибутами. Их список вот здесь вот приведен, и я сейчас на конкретных примерах покажу, как они работают. Начнем с магического метода getAttribute. То есть мы его так и пропишем. def, 2 подчеркивания. Вот здесь в списке есть этот метод. Ну и, соответственно, у него вот такие вот параметры. Первый self – это ссылка на экземпляр класса, а item – это, соответственно, атрибут, к которому идет обращение. Давайте в качестве реализации этого метода я напишу вот здесь функцию print, которая будет отображать просто вот эту вот строчку. То есть мы будем знать, что данный метод был вызван. А этот метод автоматически вызывается, когда идет считывание атрибута через экземпляр класса. Поэтому, чтобы он отработал корректно, мы должны обратиться вот к такому классу Object, от которого неявно наследуются все классы в Python, начиная с версии Python 3, я об этом вам уже говорил. Так вот, обращаясь к этому базовому классу Object, мы вызовем точно такой же метод, магический метод getAttribute, и передадим два вот этих вот параметра self и item. И так как вот этот вот метод должен возвращать значение того атрибута, к которому мы обращаемся, поэтому здесь мы еще добавим вот этот вот оператор return. Все, вот в таком виде мы с вами переопределили магический метод getAttribute, и теперь каждый раз, когда мы будем обращаться к тому или иному атрибуту наших экземпляров класса, он будет срабатывать. Давайте запустим и убедимся, что это работает. Но вот сейчас ничего не отображается, никаких строчек в консоли мы не видим, но если сделаем вот так вот, pt1.x, допустим, и присвоим это все какой-нибудь переменной a. Запустим опять же нашу программу и видим, что был вызван вот этот вот магический метод getAttribute. То есть, как только идет обращение к какому-либо атрибуту через экземпляр класса, то срабатывает вот этот вот магический метод. Ну и, соответственно, он возвращает значение соответствующего атрибута. Давайте выведем вот эту переменную a в консоль, чтобы мы видели, что действительно она принимает в данном случае значение 1. А вот если вот эту вот строчку убрать, то есть вот эту вот return и запустить программу, то здесь у нас уже будет значение none. Потому что вот эта вот функция, то есть вот этот вот метод, без return по умолчанию возвращает none, и вот этот вот none мы как раз здесь и видим. И здесь, естественно, возникает вопрос, зачем может понадобиться такой метод? Причин, конечно, может быть множество. Я покажу один пример, где это может быть целесообразно использовать. Давайте предположим, что мы бы хотели запретить обращаться напрямую вот к такому вот атрибуту x. Сделать это можно было бы следующим образом. Прописать здесь условие, что вот это значение item принимает значение x, то есть мы обращаемся к атрибуту x. В этом случае будем генерировать исключение value error. Ну и сообщение, например, доступ запрещен. А иначе у нас будет возвращаться значение атрибута. То есть, если атрибуты будут какие-то другие, то они вот здесь вот будут возвращаться. Запустим нашу программу. В данном случае мы видим вот это вот сообщение, что доступ запрещен, потому что мы действительно здесь к x обращаемся. А если поставить, например, y и опять же запустить программу, то никаких ошибок нету. То есть вот так вот здесь вот мы можем через магический метод управлять обращением к тому или иному атрибуту. Следующий магический метод, о котором мы поговорим, это setAttr. Он автоматически вызывается всякий раз, когда идет присвоение какому-либо атрибуту определенного значения. И у него вот такой синтаксис. Здесь self, здесь имя атрибута, то есть это параметр key, а value это значение, которое присваивается атрибуту. Давайте здесь опять же запишем print, чтобы мы видели, когда вызывается этот метод. Ну а далее через вот этот вот базовый класс Object вызовем тот же самый метод, то есть метод с таким же названием, и передадим ему те же самые параметры self, key и value. Все, вот в таком вот виде мы его переопределили, и теперь смотрите. Я уберу вот эти вот строчки, запущу программу, и мы 4 раза видим вызов вот этого вот магического метода setAttr. Почему это произошло? Это произошло вот из-за этих двух строчек. Мы дважды создавали экземпляр класса point.
А при создании этого экземпляра, вот здесь в инициализаторе, у нас формируются два локальных свойства и присваиваются определенные значения. То есть первые два вот этих вот вызова было для первого экземпляра, вот здесь, когда мы x, y создавали, а вторые два для второго экземпляра. Ну и, соответственно, вот здесь мы все это видим. С помощью этого магического метода мы можем запретить создавать какой-либо локальный атрибут в экземплярах класса. Ну, например, мы бы не хотели, чтобы появлялся атрибут с именем z. То есть вот когда k у нас равен z, то мы будем генерировать исключения. То есть опять же мы выполним rise. И здесь у нас будет атрибут error, ну и сообщение. Недопустимое имя атрибута. А иначе мы, соответственно, будем присваивать атрибуту определенные значения. Теперь смотрите, если запустим программу, то у нас никаких ошибок нету. Но если мы, например, попробуем вот этому вот атрибуту z присвоить какое-либо значение, то есть создать его таким образом, то у нас возникнет вот эта вот ошибка. То есть недопустимое имя атрибута. То есть сработала вот эта вот строчка. И еще один нюанс использования вот этого вот магического метода setAttr заключается вот в чем. Если мы вместо вот этой вот строчки сделаем вот такое вот присвоение, то есть через self, напрямую обратимся к какому-либо атрибуту и будем присваивать ему значение value, то у нас вот этот вот метод, магический метод, будет выполняться по рекурсии. То есть, когда запустится вот этот метод, то вот в этой строчке он снова будет выполняться. И так по рекурсии. Давайте выполним программу и убедимся в этом. Да, мы видим вот это вот сообщение, что достигли максимальной глубины рекурсии. Поэтому, если нам нужно какому-либо атрибуту вот так вот явно что-либо присвоить, то следует это делать через вот такую вот специальную коллекцию dict, которая и хранит все локальные атрибуты, свойства данного экземпляра класса. Здесь, соответственно, указать ключ key и присвоить значение value. Вот так вот можно делать. Если мы запустим, опять же, программу, то у нас просто здесь будет недопустимое имя атрибута, потому что мы здесь z прописали. А если поставить, например, y, то все будет нормально. Но лучше всего делать вот так вот. Через Object вызвать тот же самый метод setAttr и передать все вот эти вот аргументы. А эту строчку я уберу. Следующий магический метод getAttr вызывается автоматически каждый раз, когда идет обращение к несуществующему атрибуту экземпляра класса. Давайте в этом убедимся. Мы вот здесь вот обратимся к какому-нибудь атрибуту y, которого нету, и попробуем вывести его в консоль. Запускаем программу и видим здесь значение none, во-первых, и вот эту строчку. То есть идет обращение к методу getAttr, а атрибут вот такой вот y. То есть сработал вот этот вот самый print. Если же мы пропишем вот здесь вот какой-либо существующий атрибут, ну, например, maxCourt, и запустим программу, то уже вот этой вот строчки мы не видим. Потому что атрибут существует, несмотря на то, что это атрибут класса, но тем не менее он существует, поэтому выводится просто значение этого атрибута maxCourt. И здесь спрашивается, зачем может понадобиться вот такой вот магический метод? Смотрите, можем сделать так. Если идет обращение к несуществующему атрибуту экземпляра класса, то пусть в этом случае возвращается значение false, а не генерируется какое-то исключение. В этом случае вот здесь вот в методе getAttr мы просто запишем return false и все. Этого достаточно. Теперь, если вы здесь вот через pt1 обратиться к атрибуту y, которого нету, то это false мы здесь и увидим. А вот если бы в нашем классе этого метода не было, я поставлю комментарии, то при запуске программы мы уже увидим вот такую-то ошибку. Атрибут error. То есть, если мы не хотим, чтобы появлялась такая ошибка, а возвращалось какое-то нужное нам значение, то как раз можем переопределить вот этот вот магический метод getAttr. Ну и, наконец, последний магический метод delAttr. Он вызывается всякий раз, когда удаляется определенный атрибут из экземпляра класса. Если мы его запишем в таком вот виде, то при удалении какого-либо атрибута, ну, например, x, мы как раз увидим вот эту строчку, что удаляется атрибут x. Правда, сам по себе он сейчас удален не будет. Если мы выведем все локальные свойства вот этого вот экземпляра класса pt1, то есть вот эту вот коллекцию dict, то здесь x как был, так и остался, то есть он не удалился. Потому что мы вот здесь вот просто вывели что-то на экран в консоль, но само удаление не выполнили. Чтобы выполнилось, произошло это удаление, мы, конечно же, должны обратиться к базовому классу Object и здесь вызвать вот этот вот метод delAttr и передать ему два вот этих вот параметра self и item.
Вот таким вот образом. Если мы теперь запустим опять же нашу программу, то здесь останется в нашей коллекции dict только одно локальное свойство y. X было удалено. То есть вот так с помощью этого магического метода delAttr мы можем контролировать удаление тех или иных атрибутов из экземпляров класса. Вот так вот работают данные магические методы при работе с атрибутами экземпляров класса. Я думаю, что вот из этого занятия вы хорошо себе уяснили, как происходит обращение к атрибутам класса и как можно управлять доступом к ним через магические методы.